света конец, и нет надежды спастись. Меня вот-вот за гроба стают в плен. Теперь неважный боец, и за спасение молись, но вдалеке слышу голос сирен. Они парят над водой и страстно жаждут крови, в тумане звон заглушая мечей. А мне что делать с собой, как камень душу сдавил? Добычей быть не хочу я ничьей. Под утро стихла борьба, луч солнца в небе пылал, вода пурпуром о скалы билась. Что здесь случилось вчера, никто так и не узнал. Здесь жизнь внезапно оборвалась.